Здравствуйте! Вы находитесь на официальном канале ветеринарной клиники Биовет. И сегодня мы рассказываем про шотландскую вислоухую кошку. Шотландцы, как и их ближайшие родственники, британские короткошерстные кошки, имеют мощный приземистый корпус и развитую мускулатуру. У них шея и лапы мощные, короткие, голова большая, круглая, с выраженными щеками и с выявленным подбородком. Также у шотландцев есть одна отличительная черта – это их маленькие треугольные уши, которые прижаты к черепу, и их кончики направлены вперед и вниз из-за специфического строения хрящ. Шотландцы, как и британцы, обладают роскошной плюшевой шубкой с густым подшерстком. Вариантов окрасов может быть множество. Это и черный, белый, кремовый, голубой, комбинированные цвета, дымчатый, черепаховый и многие другие. Итак, про характер. Если вы ищете ласкового, доброго питомца, то вислоухий шотландец как раз ваш идеальный вариант. Они очень спокойны, уравновешены, редко устраивают погромы в доме, висят на шторах или бегают по комнатам. Это не про них. Шотландцы хорошо адаптируются к новой обстановке, к незнакомым людям, и при этом они очень любопытны и исследуют каждый уголок нового помещения. Шотландцы, в отличие от британцев, очень ласковы к своему хозяину и очень легко привязываются к нему. Они могут выражать свою привязанность к хозяину, прыгнув ему на колени, разрешают себя гладить, ночью запрыгивают на постель к своему хозяину. При этом они очень хорошо дружат с детьми, с другими домашними животными, с собаками и кошками других пород, при этом не пытаются доминировать и не устраивают сцен ревности. Шотландцы любят играть, резвиться и вовлекать в свои игры всех вокруг. Прятки, догонялки, охота за фантиком, за резиновым мячом и хождение на задних лапах – вот их любимые занятия. Многие хозяева отмечают любовь котов к просмотру телевизора, устроившись на диване. Итак, дальше про уход и содержание. Шотландцы – неприхотливые кошки, но если вы решили завести котенка этой породы, вам следует сделать ряд простых вещей. Перед тем, как запустить котенка в дом, нужно спрятать все провода, кабели, зарядки, наушники куда-нибудь подальше. Кроме того, сразу приобрести лоток и приучать котенка с первого же дня к этому месту. Уделяйте особое внимание уходу за шерстью питомца. Хотя бы раз в неделю нужно вычесывать кота, а в период линьки каждый день. При этом используйте специальную щетку. От пуходерки лучше отказаться. Купать шотландца следует один раз в полгода. При этом сразу после купания нужно хорошенько высушить его и не держать на сквозняке. Один раз в 2-3 недели следует подстричь когти и следить за ушами. Также обратите внимание на глаза. Если там появились какие-то выделения, слезки, то ведите его к ветеринару. Надеемся, что эти советы помогут вам в уходе за шотландской вислоухой кошкой. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и до скорой встречи!